Здравствуйте! Сегодня с вами, как всегда, историк-медиевист Наталья Дульнева из Львова, Украина. Я веду блог о катарах и катаризме. Сегодня мы продолжим наш рассказ о происхождении катаризма и его ранних проявлениях. Ну и фоном для моего рассказа на этот раз послужит город Тараскон на Арьеже, который находится в в Окситании, в современном, департам... в современном регионе Окситания департаменте Арьеш и э, тоже на территории исторической Окситании э, как известно, бывшей одной из э, одним из мест обитания катаризма. Э, хочу напомнить вам перед тем, как Перейти к нашей главной теме, что первые идеи, вышедшие из ряда историков катаризма, подчеркиваю именно историков катаризма, которые изучали это дело, представляли ситуацию так, как будто катаризм был таким экзотическим цветением в каком-то красивом садике на острове Оксидания посреди застывшего, застывшей догматики католической церкви, господствовавшей в остальной Европе. Это, кроме того, второй момент, который эти историки часто позиционировали, это то, что... Ну, ну что, катаризм вообще ассимилировался у них с окситанией, так же как с культурой окситании, с трубадурами. И это неудивительно, потому что катаризм известен нам по многим историческим источникам, прежде всего источникам инквизиции, лучше всего как в своей повседневной жизни, я уже об этом неоднократно говорила, лучше всего именно в окситании. Кроме того, в XIX веке романтическая тенденция очень сблизила изучение катаров, изучение трубадуров, представив все это как, ну, как бы мечту о бакситанской цивилизации, как я уже говорила, о таком острове толерантности и радости из жизни, тоже на фоне всей остальной мрачной Европы, что тоже не совсем соответствует действительности. Хотя бы потому, что катаризм на самом деле был распространен практически по всей Европе, от Балкан и даже частично Малой Азии до Ла-Манша и вплоть до того, что в некоторых, в в некоторых моментах катализм даже пытался проникнуть на Британские острова, хотя и безуспешно. И когда мы имеем дело с катаризмом, мы имеем дело с, общенациональ... с общеевропейским феноменом, с общеевропейским христианским движением, одним из... из многих спиритуалистических христианских движений, хотя и совершенно уникальным, которые сотрясали Европу, по крайней мере, Западную Европу от эпохи каролингов до протестантской реформации. И катаризм прекрасно вписывается в историю этих движений, выступая как действительно одно из, как единственное движение, которое сформировало церковь. И хочу также сказать, что для того, чтобы понять происхождение катаризма, этапы его развития, нужно как бы осмелиться посмотреть на горизонты всей европейской истории 10 15 веков но прежде чем рассказать об этой истории, вспомним, на чем мы закончили наш предыдущий рассказ. Предыдущий рассказ мы закончили на том, как зародилось монашество, где, собственно говоря, в недрах которого и, скорее всего, по многим гипотезам историков, и возник катаризм. И вот между этим зарождением монашества IV века и догматизацией христианской мысли, превращением христианства в государственную религию и эпохой тысячелетия прошло довольно значительное время, когда полностью изменился менталитет как народа, так и христианства и христианского богословия. И об этом периоде я сегодня хочу рассказать что на Никийском соборе 325 года епископ Арий был осужден как еретик за свои идеи о том, что в святой Троице сын стоит ниже отца и его нельзя назвать Богом в полном смысле этого слова. Его идеи не понравились императору Константину, он их отверг и в связи с этим Арий оказался еретиком. Однако после этого собора некоторые восточные епископы, например, Евсевий из Кесарии, заявили, что термины, в которых осудили Ария и э, определили единство троицы, признав э, сына единосущным отцу, противоречат Писанию. Начался конфликт между восточными и западными епископами, то есть между епископами восточной и западной Римской империи. И тогда восточные епископы приняли собственное определение единства Троицы, которое не совсем совпадало с определением западных епископов. И это было ну, как бы начало вот этого великого раскола. Кроме того. Впоследствии другие восточные епископы, как, например, Эти, а также Ефимий из Антиохии, которым нравились идеи Ария, они их еще более радикализировали и даже убедили в этом императора Римской империи Константа II который созвал два собора в Римине и в Селевкии. И на этих двух соборах арианство было, вопреки всему предшествующему, утверждено как государственный вариант христианства в Римской империи. Какое-то время, это было очень небольшое до, до смерти этого Константа II, какое-то время э, арианство было государственной религией Римской империи. И именно в этот очень короткий промежуток времени, в 359-360 годах, э, епископ Ульфила, который был арианином и миссионером, крестил готов. И готы приняли христианство в форме арианства. И арианами они были и оставались таковыми вплоть до... Э, до 7-8 века. И это тоже был один из моментов, который сформировал проблемы христианства вот этого вот периода, конца и развала Римской империи. Хочу сказать, что тем не менее, это в 381 году император Теодозий в на соборе в Константинополе окончательно отверг арианство и под эгидой этого императора собрался собор, который уже тоже действительно окончательно осудил арианство, утвердил тринитарную формулу о единстве Троицы, которую включил в кредо и дополнил кредо еще и принципом филиокве, то есть тем, что Святой Дух исходит от Отца и Сына. С этим принципом тоже не были согласны епископы Восточной Римской империи. В это же самое время то есть в конце IV века состоялась и первая казнь за ересь. Став христианами, императоры Римской империи постоянно ужесточали свою политику как в отношении собственных единоверцев, признанных еретиками, так и в отношении представителей других религий или религиозных направлений. Они запрещали им собираться, ссылали, изгоняли, конфисковывали их имущество, исключали из общественной жизни. Но приговаривать к смерти за ерес они все же не решались. И только один человек, первый и он же и последний был обезглавлен за верес во времена поздней античности. Это был испанский епископ пресцелиан из Авилы. Этот епископ ему не нравились идеи, ему не нравилось развитие монашества, и он осуждал аскетизм как идею, которая позволяет негативно относиться к материальному миру. И, э, кроме того, он увлекался астрологией, гаданиями и апокрифами. В 380 году собор в Сарагосе осудил его идеи. Кроме того, другие епископы подговорили тогдашнего императора Грациана, который готовил в это время эдикт против манихейства, заодно и э, осудить там пресцелианство. В 384 году собор в Бордо осудил Пресцелиана как еретика. Тот поехал к императору жаловаться. Был создан специальный собор, на котором председательствовали знаменитые святые, ну, попозже канонизированные святые, Амвросий Медиаланский и Мартин Турский. И они подтвердили решение собора в Бордо. А еще другие епископы, по, видимому, каким-то личным причинам, обратились к римскому префекту, обвинив Пресцелиана в том, что он занимается магией. И Пресцелиан по приговору префекта был обезглавлен, хотя Амвросий Медиаланский и Мартин Турский этому пытались сопротивляться, позже они долго конфликтовали с императором, но как бы было уже поздно, и человек этот был обезглавлен. Вот такая вот была история.